Сьогодні великий день для Української православної церкви, зокрема, для київських духовних богословських шкіл. Сьогодні ми святкуємо ювілей 400 років заснування Київської духовної академії і семінарії. Це для нас великий термін часу, за який наша духовна школа. І наша церква пройшла складний шлях, на якому були випробування, на якому був і Фавор, і Голгофа, але скрізь, щоб ми не переживали, ми залишалися добрими християнами і вірними чадами Христової Церкви. Я хочу побажати всім і студентам, викладачам, вихователям. Нашої духовної школи Божої допомоги, Божого благословіння, духовного натхнення і всього, що потрібно для того, щоб їхня праця була плідною і Богу угодною. Я вітаю щиро представників помісних православних церков, які сьогодні прибули для цього торжества і бажаю їм також. Божої допомоги, здоров'я і всього найкращого. І дякую за те, що вони сьогодні приєдналися до нашої спільної молитви, в якій ми просили миру, щастя для нашої благословенної української землі і для всього світу. З праздником всіх вас. We join metropolitan όλοι οι εκπρόσωποι εδώ με την προσευχή μας και την αγάπη είμαστε ενωμένοι με τον Μητροπολίτη Ονούφιον και τον Μητροπολίτη Αντώνιον και όλους τους ιερωμένους και ιεροσπουδαστάς και όλο των λαών της Ουκρανίας. Και πανηγυρίζουμε όλοι μαζί αυτή τη μεγάλη νεορτή. Πέρα από τα λόγια που προσφώνησε ο Μητροπολίτης Ονούφριος, ο, ο Νούφριος, δεν χρειάζεται τίποτε άλλο. Βζε, ε, νησί, το χωρίτες, το Μόνο τα λόγια της Θείας Λειτουργία και η Χάρις του Θεού. Του ευχόμαστε όλοι έτη πολλά. Και όσοι είπαμε όλοι και έχουμε εκφράσει την προσευχή μας για ειρήνη, την χάρη του Θεού και την ευλογία αυτού, Na vaš narod. να συνεχίσουν εδώ το έργο služi, να κηρύττουν Χριστόν εσταυρωμένο και αναστάντα και ενωμένοι εμείς όλοι ορθόδοξοι και μη ορθόδοξοι nevizie, να δούμε то аврію меті нагапи ту крию щоб ми завтрашній день бачили і сприймали його з любов'ю божою пога блаженство дорогі владики дорогі євозлюблені нами український народ

которые мы все на Востоке любим, которые дорога, этот народ дорог для нас. Прибыли выразить нашу церковь, которой мы с этой церковью в полном общении, нашу любовь, и чувствуют патриотизма этих иерархов во главе с блаженнейшим Ануфрием к их стране. Эти люди, которые так любят Украину, и для них Украина очень, очень дорога. Мы учимся от них, как надо быть патриотами. Берегите их, любите их, потому что все можно только в любви. И жить в любви. Я как ливанец с востока хочу пожелать вам только любовь и процветание Украины и чтобы эта любовь была между вами. Аминь. Спасибо, Господи. с большой радостью Иерусалимская Святая Церковь и его, ее предстоятель Блаженский Патриарх Феофиль. Через нашу делегацию участвует в торжествах 410-летие со дня основания Богословской школы в Киеве. Святая наша церковь связана тесно со украинским народом, с этой территорией, потому что во время до и после основания богословској богословской иерусалимские патриархи играли важную роль в создании иерархии православной церкви и в борьбе против прозелитизма. Мы рады, что имеем литургическое общение и единство веры с Украинской Православной Церковью во главе с его блаженством митрополитом Киевским Сиа Украины Онуфрием. И Ему, как представителю этой церкви и одновременно Владике Антонию, как ректору духовных школ в Духовной академии Киева, выражаем сердечное поздравление и пожелание, чтобы эта духовная академия продолжала принести пользу православию во всем мире, потому что многие иерархи получили образование в стенах академии, и чтобы способствовали тому, чтобы украинский народ во время страдания, которое, через которое проходит, в очень скорейшем времени мог бы э, чувствовать и э, мир и любовь между э, народом Господа благословит вас и всю э, Украину за которую мы молимся в э, святых о святой земли у, Госп... у гроба Господня и у гроба Божьей Матери иконы которого иконы, э, которые сегодня на этих днях э, э, тут э, на Украине, как благословение и поддержание э, украинского православного народа. Спасибо. Спасибо. Спасибо всем.